про мамку Бабу, мама моя бабушка ваша была жила одна нас было шестеро во время войны двое детей погибло померли от корича, от гриппа, я не знаю чего она а осталась трое один старший умер во время войны тоже Осталось нас трое володя Вася и я и мама это все нас растила во время войны после войны вот ну, так мы жили. Помним немцев. Помним, как у них просили гармошку орать. Губную такую немецкую. И тогда мы были рады, на печке танцевали. И немцы нам хлопали в ладошки. Вот. Такая у нас была детство. Ходили голые боссы, не так, как вы сейчас, шики-брики. А у нас ничего этого не было. Калоши, ботинки. Купила мама раз одни ботинки, чтобы идти нам в школу с Васей. А я эти ботинки, Вася украл и заховался под стол. А я эти ботинки нашла я его под столом и начала бить, что мне надо было в кино бить в этих ботинках. Вот и какая молодость у меня была. Да, делать. Работали, купались и ходили, в кино ходили часто. А вы что сейчас бачите? Нифига. Ни труд никакой, ничего вы не бачите. Мы такие, как вы, то огороды уже сопали, пололи. Я ей сварила. Мама. И, и ты уже да. Слава Богу. Что ж ты варишь? Борщ суп. И пектима. И пектима? Да. Молодец. А я думала, ничего. А Наташа? Ни за что, ни за холоднее воды приносит. А вы это один класс ходите? Нет, не старшая. Она седьмая, я четвертый. Mm. Mm. Ты такая, как Димка. Mm. Димка в шестой ходит. Пойдет седьмая, ты уже восьмая. Так, да, уже девка. Вот кайба